Доброго всем времени суток, меня зовут Дмитрий, рад приветствовать вас возле экранов ваших компьютеров, КПК, ноутбуков и тому подобное. И сегодня я вышел в лес, вот уже дня 3, а может быть и больше, идут дожди затяжные, лето холодное, и я хочу воспользоваться этим и потренироваться, разводить костер. Именно вот в таких условиях, то есть когда лес абсолютно сырой, время от времени идут моросящие дожди, такие вот, ну вот можно убедиться, вот. Все сырое, вся вот трава, все сырое, просто насквозь. Что у меня с собой есть? Вот, все. Нож, самый простой, и огниво. Почему именно такой набор? Ну, потому что это, наверное, как я думаю, минимум, что человек должен брать с собой, отправляясь в лес за грибами, за ягодами. Это какой-то нож путевый, острый и не совсем маленький, да, и какое-то средство разведения огня. Я буду тренироваться с огнивом. Почему? Потому что это сложно. В общем-то, конечно, еще сложнее разводить огонь трением, но это пока еще не мой уровень. Вот. И я считаю, что если человек развел огонь с помощью огнива, то уже больших трудностей в разведении огня с помощью спичек, зажигалок, вечной спички, то есть источников открытого огня, большой уже трудности представлять не будет. В качестве трута я решил использовать вот бересту. Я вот нашел, здесь береза валяется. Все, конечно, абсолютно сырое. Сейчас я с помощью ножа с нее наберу коры. И эта кора будет мне трутом. Вот. Ну, как кора набирается, я снимать не буду. Короче, сейчас я набираю кору и уже выдвигаюсь дальше. Вот смотрите, вот еще один очень хороший вид растопки. Это смола сухая, вот она. В таких вот местах находится. Вот она. Ее просто можно отколупывать пальцами или ножом. Вот я здесь нашел на выходе из леса такую вот чашку, взял ее, потому что у меня нет никаких, так сказать, емкостей с собой, куда собирать. Вот взял вот эту. А в условиях, если у вас ничего нет, но можно собирать просто в карман. Единственное, конечно, потом этот карман он просмолится и все. Вот. Смола — это очень хороший растопочный материал. Вот такие вот они наплывы этой смолы собираются. Чем больше наберете, тем лучше. Со смолой можно распалить даже довольно-таки сырые дрова. Вот сейчас, то есть каждую елочку, которую вы видите по пути маршрута, надо исследовать на предмет вот этих вот смольников. А вот смола вот свежая. Они блестят, как капельки. Тоже, кстати, можно собирать на какую-нибудь палочку. Вот она. Еще, так сказать, откуда она идет-то не пойму. Вот. Вот здесь кто-то втыкал нож когда-то. Или что-то. И вот смола сочится. Ее надо тоже собрать. Я сейчас ее соберу. Вот. Ну, сейчас пока занимаюсь сбором смолы. Все мои ботинки уже напрочь сырые. Ножки хлюпают. Но когда идешь медленно, это ничего страшного. Когда в походе на марше, мокрые ботинки — это убитые ноги. Это надо понимать. Поэтому в мокрых, таких чувяки уже они как стали, идти надо медленно, так, чтобы не сбить ноги. Темп давать нельзя. Костер будем разводить, он не только даст тепло, а сейчас тепло нужно, потому что на улице примерно 10 градусов всего лишь тепла, а ночью температура, если вдруг ночевать, упадет еще ниже. Будет 5, а может быть и 4. При такой температуре можно замерзнуть капитально. Если промокнуть и ветер, то можно замерзнуть насмерть без костра. Поэтому надо стараться сейчас вот собирать все растопочные материалы. И не бояться промокнуть, потому что уже промокли, пойдет дождь, все равно промокнете. Если не развести костра, это будет ханень в таком лесу. Поэтому надо все силы прилагать на разведение костра.
выйти из зоны комфорта, лезть во всякие там дебри именно вот за таким вот растопочным драгоценным материалом, как смола, искать сухие дрова. То есть, если я разведу костер в этой ситуации хороший, я все просушу, и все будет тип-топ. Вот. Если я костра не разведу, как не уберегайся от влаги в сыром лесу, все равно одежда промокнет, а высушиться будет негде. Ну, смотрите, вот эти вот ветки из-под ели я наломал, пока шел сюда, нес их с собой. Ну, вот это мое старое место, куда мы приходим, как я уже говорил, жарить там сосиски, туда-сюда. Это не важно, что я сюда пришел уже на место, просто чтобы вот лишнее костровище в лесу не делать. Мы сюда приходим, как говорится, здесь уже костровище есть, поэтому какая разница, где костер разводить, правильно? Важно, что вокруг все сырое, все сырое. Вот под елками можно найти относительно сухие дрова. Они не сухие, они так просто не загорятся, но они только слегка влажные, так скажем. Вот. Также я здесь вот походил и нашел вот такую вот сосну, которая подгнила. Я ее просто выломал. Там еще несколько таких есть. Вот. Именно вот из нее и буду сейчас дрова делать. Она, конечно, влажноватая, но сухая. Она стояла под углом где-то 45 градусов. Уже она падала. Вот. Я поэтому и понял, что она тавос. Вот. Но из нее тоже сейчас я сделаю растопочный материал. Сейчас я найду где-нибудь поближе 2 стоящих дерева. Вон та он развилка. И буду делать дрова. Сейчас я вам покажу, как это все можно организовать. Ну и так, сейчас я покажу, как можно вот в такой вот развилке 2 деревьев заготовить дрова. Ну, все, наверное, знают. Тем более это можно смотреть у меня на канале видео «Нож выживания. Проверка в деле». Но тем не менее. Вот так это делается. Ну вот все, я ломать не буду. Мне эти-то дрова, скорее всего, не потребуются, потому что все это как бы тренировочные. Но еще раз хочу заметить, конечно, вот это видео. Нож, вот, все руки, конечно, это все фигня. На это не стоит обращать внимание в таких условиях. Но вот видео «Нож выживания. Проверка в деле» показывает, что вот тот нож, который показан в данном видео, он, конечно, процесс вот этот вот облегчает в разы, чем если у вас вот в наличии всего лишь вот такой вот скромный набор, с которым я сейчас практикую. Вот. Ну, сейчас я приношу это все в лагерь и уже буду готовить растопку. Пора уже, наверное, костер разводить. Может стать вопрос, как вот такую вот лисину, надеюсь, меня видно, разломать на более мелкую. Ну, вот смотрите, как это делается. Надо вот лагерь ставить возле упавшего какого-то бревна. Вот так это делается. Вот. Физика и только физика. Побочный продукт, сухая, влажная щепа для растопки. Так, теперь немного щепой сделаем. Используем нож. Вот тут, что у меня лежат эти заготовки, которые делаю с помощью пилы, я использовать не буду. Просто по причине того, что
как бы у меня сейчас только нож. Такс, колотушечка мне нужна. Щепу лучше складывать так вот стоячком, чтобы она не отсыревала. Сейчас хорошо, дождь прекратился. Но комаров много. Вот преимущество, конечно, того, что называется стать у поваленного дерева. У меня есть как бы упор для работы. На земле, конечно. Но в лесу всегда можно найти поваленное дерево. Это полно. Всегда обычно. Но вот у этого, конечно, сучки срублены. Но это не суть важно. Важен сам принцип, по-моему. Ну, так я сейчас наделаю щепы. Замечу, что без ножа щепы вы не сделаете. А без щепы в сыром лесу костер развести тяжело. Вот. Не разведете костер, замерзнете, комары вас заедят. Поэтому средство разведения огня и нож в лес брать обязательно. Ладно, сейчас я сделаю побольше щепы. Пока. Что этот процесс-то показывать? Все ясно, по-моему. Ну и так. Приступаем к разведению огня. Чтобы не об землю ноги не мочить коленки. Я вот так все сделаю. И так уже все сырое. Огниво. Вот эти сосновые отщепы, которые образовались, когда я сосну разделывал с помощью ударного метода. Теперь береста, с помощью которой я буду огонь добывать. Я ее подсушил во внутреннем кармане брюк. Скатать в обратном направлении надо. Это убрать, чтобы ничего не мешалось. Перемять ее. Есть. Теперь щепа. Стружка, то есть. Комарье лютует. Всегда поражаюсь, как вот скандинавы, это именно скандинав, не фин, строгают стружку. Очень здорово. Финские тоже, конечно. Но скандинавы, они потверже. Вот сюда я складываю, так вот себе. Уже начал накрапывать дождик, и комары меня... У меня нет никаких средств от комаров. Все по-настоящему. Ладно. Вот так. Я думаю, этого мне хватит. Теперь надо сделать такую палочку-распорочку, которая не даст коре свернуться. Сюда ее. Теперь надо кору начесать.
Комары стараются вовсю. Чувствуют, что костер-то им не в жилу будет. Распорочку. Так. Немножечко смолы. Ну, с Богом, как говорится. Упираем огниво. Сначала надо настрогать туда этой стружечки. Комарева атакует. Как будто знает, что костер это. Так. Загорелся, потухло. Надо еще бересту подключать. Огонь был, но потух. Ну, значит, на правильном пути. В сухую погоду, конечно, все проще. А в такую все требует. Фу, отсюда пошли, блядь. Извиняюсь за мат, но комарье это просто уже Достает. долго, наверное, это будет вот этот вот сейчас момент, но я хочу, чтобы все было на самоделе, как говорится, по правде. Ну что ж, снова здорово. Так. Кора, наверное, смола, наверное, не нужна. Смолы сразу положим. Сразу такой спорчик сделаем. Немножечко сюда. Не знаю. Конечно, спичками, зажигалкой это все проще сделать.
потихонечку. Ну, всё, смола пошла. Тут можно считать, что дело сделано. Там уже температура такая, что... Ну вот, с какой там попытки. Ну. То есть сырой лес не надо недооценивать. Я к чему вам говорю. У меня большой опыт разведения огня с огнивом. Да и вообще с огнивом, без огнива. Блять. Вот, все равно я могу сказать, что костер в сыром лесу — это сложная штука. Особенно, если у вас нет спичек. Но тренироваться надо. Огниво, оно замокнуть не может. Вот комары все убежали. Тут уже у них кипиш был, когда я здесь огонь-то разводил. Знали, сволочи, что все. Подложку под костер делать обязательно. В любом случае, особенно в сыром лесу. Иначе вот эти вот водные испарения, которые, когда костер разгорится, они потом ваш огонь затушат. И вроде бы костер разгорелся, а хренушки. Ну вот сейчас я вам покажу, что костер все-таки разгорелся. Вот. Наверное, самое долгое включение. Дров я набрал много. А сейчас вот таким образом формирую костер вигвам. Можно сформировать костер, на котором можно очень легко обсушиться. Конечно, дымом пропахнете. Не без этого. Чем хорош этот костер, то что вот дровишки, которые мы в него подкладываем, они как бы сами с собой автоматически подсушиваются. Смолу, которая осталась, оставляем на следующие костры. Не выбрасываем, понятное дело. Для того, чтобы просушиться, это самый лучший костер. Вот этот по типу вигвама. Я сейчас этим и займусь. Мне хоть здесь до дома недалеко, но тоже сырым идти неохота. Вот так вот. Дальше уже этот костер можно разгонять как угодно. Огонь
есть, костер есть. Еще раз повторяю, в сыром лесу все не так просто. Помните об этом. И самое плохое чувство у человека — это чувство самоуверенности. Вот. Оно еще никому не помогало, а только вредило. Сел я на перчатки, если вы заметили. В заключение хочу вам сказать, чтобы вы почаще выбирались в лес по поводу, без повода. И чтобы эти выходы вам приносили только положительные эмоции. В этом видео я вам показал, как я тренируюсь разводить. Вот бересту надо тоже все убрать. Как я тренируюсь разводить костер с одним только ножом и огнивом в сыром лесу, очень сыром. Ну, вот, можно увидеть, что у меня вот ботинки все сырые, сейчас все сушить буду. И вот. Ну, кому понравилось, ставим лайки. Кому не понравилось, обязательно дизлайки. А с вами был Дмитрий, канал Бушкрафт от Дмитрия. Всем пока!